Зараз перебуваємо у Костянтинівці. Місто від самого ранку під обстрілом російські окупанти гатять з артилерії, також чутно, як летять каби, а видно, що в деяких районах міста сталися влучання. Також відомо, що після обстрілів в місті вимкнули світло, бо чуємо, як працюють генератори. Я говорю, у нас жизнь самая, наверное, мы чем-то провинились. Вот так, вот так мы живем. Видите, высадили. А мы так каждый день, каждый час. Когда это закончится. Вот ночь не спала. Верьте или нет, давление, сердце, все умирает. Надо... Бахнули, я выхожу. Хоть куда-нибудь надо уходить из квартиры погибнешь, да хоть люди поднимут. А дома никто. Такие живет, двери, они с моим здоровьем я никуда не выйду. Кто меня возьмет с таким здоровьем? А что у вас за здоровьем? Ну вот видите, сердце у меня, мне дышать нечем. Вот это как война началась, я еще до войны короной переболела сильно. А теперь как война, вот эта.